Ребята, перед началом ролика напоминаю, что я теперь и в Яндекс.Дзене есть, поэтому, если что, переходите, смотрите, подписывайтесь. Всем приятного просмотра. Всех приветствую, друзья. Сегодня мы в лесу. Решили устроить немножечко, если можно так назвать, отдых. Сейчас сделаем небольшую ямку, разожгем костерок, поставим вот я уже сделал. Сок собирать. Это у нас здесь будет импровизированный небольшой столик, что-нибудь погреем на костре. Пока будет сок собираться, взял я также металлоискатель, походим с металлоискателем. В общем, думаю, будет интересно. Посмотрим, что из этого получится. Поехали. Итак, сейчас в первую очередь ставим сок собираться, бутылочку поставим. Так, где у меня система? Купил я тут новую систему. Сейчас это новая, прям из аптеки. Сейчас мы ее раскроем, разберем, установим. Потом разжигаем костер, чтобы на нем что-то пожарить, немного перекусить. И походим с металлоискателем. Что-нибудь поищем заодно. Здесь вот овраги, дороги. Ну, посмотрим, в общем. Посмотрим. Итак, идем устанавливать бутылку под сок. Пойдем попробуем набрать немного сока березового. Нам много не надо, чисто так, бутылочку 0,5, может литр наберет, а может как получится. Нам не нужно 3 литра сока. Так, какую мы березку будем? Вот эту помоложе. Давай с молоденькой попробуем. Давай. Так, значит, системку у нас сначала есть. Сверлим. Так, сейчас мы просверлим. Подожди, давай определим длину. У нас какая длина? Ну, сверли примерно вот здесь. Глубоко сверлить не надо. Сантиметра 3. Хорош. Вон уже как побежал сок. Хорош. Зажми патрону рукой. Ладно. Вставляй системку, попробуй. Она должна подойти. Шуруповерт положи. Должно подойти отверстие. Да. Просверлили сверлом диаметром 5 миллиметров. Ну все, сейчас посмотрим. Должен побежать, наверное. А вот уже пошло, смотри. Но я вот эту не стал снимать. Здесь можно ее зажать, да, перекрыть. То есть, ну, пускай будет. Давай бутылку ставь. Сейчас посмотрим. Подожди, сейчас посмотрим, как он пойдет сначала. Пойдет ли вообще? Вроде что-то идет тут. Сейчас, погоди. Сейчас пройдет вот это. Ага. Вон, видим. В детстве это было нашим любимым занятием. Давай. Сейчас, подожди, я посмотрю, как он капает, покажу. Вот, видите, как капает, кап, быстро. Поехали. Вставляем. Вставляй сам, как надо, чтобы не вылетело. И бутылочку подставь. Ага. Чтобы не упало, нормально поставь, а то будет у нас собираться на землю все. Все, сейчас мы идем разжигать костер, чтобы что-нибудь на нем пожарить. И параллельно походим с металлоискателем. Ну, пробку оставляю здесь. Ну-ка, посмотрим, что-нибудь капает. На всякий случай надо убедиться. Идет. Ну вот смотрите, трубочка даже прям нету воздушных пробок даже. Вот идет полностью, да? Так. Он идет вообще? А, идет он, смотрите, там уже вон. Буквально прошло-то. Ну-ка. Точно идет-то? Это что-то прям не видно нифига. А, вон. Видно, что капает. Ага. Все, пускай капает. А мы идем разжигать костер. Так, ну сюда Шурику. Вот так тогда. Не, давай лучше шурик сюда. А это к шурику прислоним. Да вот так. Будем поглядывать. Иногда будешь подходить, смотреть. Ладно, пускай собирается пока. А мы идем дальше. Опа. Так, у меня спички в машине возьми. Там впереди, переднюю дверь открывай. Впереди. И прям впереди, где прикуриватель, спички лежат. Я положил специально. Так, надо берество надрать. Вот что я забыл. Итак, сейчас мы разжигаем костер. Выкопали ямку. Техника безопасности прежде всего.
Наломали еловых веточек. Они должны быстро схватиться. Вот так вот, да? Можешь еще он наломать немножко, давай дороже, немножко наломай здесь. Они легко ломаются. Все, процесс пошел. Кидай туда. Наламывай, нет. Ну что-то там одну палку принес. Давай покрупнее теперь палки, чтобы потом это положить уже на наши дрова. Клади. Ну да, от этого здесь была защита. Слышь, они еловые, как хорошо горят. Да. Все, теперь мы ложим дрова. Я на всякий случай взял сухие из дома. Сейчас они схватятся и будет отлично. Я забыл взять, ну не то что забыл, шомпор можно было взять, на котором шашлыки жарим, но мы сейчас на палочке пожарим. Точно, да. Но мы сейчас на палке сделаем. Найдем подходящую палочку, Да, и потом хлеб заострим конечек, да. Все, сейчас пускай разгорается. Надеюсь, разгорится. Пускай разгорается. Давай, Ром, это перенесем круги туда, а то ветер дует оттуда, и все на нас. У нас там это гаснет, Ромка. Ну, вот такой у нас импровизированный столик будет. Здесь мы взяли сосиски, колбаски, огурец, хлебушек. Сейчас поджарим, перекусим. Так, а я пойду пока гляну, как у нас там процесс сока идет. Течет он у нас здесь или как? Ну, потихонечку вроде набирается. Дождик накрапывает. Это плохо. Ладно, сок потихонечку течет. Сейчас у меня сын себе палку подготовит, на которой будет жарить. Итак, поджарим хлеба немного. Ты роняешь, это ты, оказывается, роняешь. Подогреть тебе? Не надо, я просто так. Рук прел. О, на природе всегда вкуснее еда. Угу. Сейчас пока бутерброды. Сейчас хлеб поджарится. Сейчас походим с металлоискателем по оврагам здесь. Может быть, что-нибудь найдем. А может, и не найдем. Я еще чуть не подожду. Чай еще хочу. Ну, да, я Я там уж только один чуть. бокал сделал чай, так что смотри, я там целую не стал делать. Я думаю, вот так достаточно.
нравится еще. Почему? Я думаю, должно быть вкусно. Можно сосиску подогреть. Да не надо. Надо? Не надо. Еще хлеб греть один кусок, не? Угу. Нормально так? Ну, вкусно. На природе всегда вкуснее. Я помню по своему детству, как мне нравилось на природе. Я тогда этот хлебец поем что тогда? А слушай, огурец есть, давай порежем, посолим. Будешь? Давай. Давай. Попробуй. Помой его. Точно. Сейчас, ребята, мы почти уже перекусили. Блин, да, я уже чувствую насыщение небольшое. Да что ты там? Вон еще ешь. Там еще есть. А? Не. Бери, вон. В природе все вкусно. А, ты выкинул туда жопу? Ну жопку пускай она там в огне, что и сгорит она. Да, делай вот так, почти на 4. Сейчас ниже что ли надо? Ниже что ли Ну надо? да, Не- немножко не пониже. жарится. Держи пониже. Так, а где у меня соль? Вот соль. О, да, огурец соль была. Сейчас я все предусмотрел. Мусор мы после себя выкинем. Мусор мы забираем с собой. Вот я его в пакетик. И после нас мусор там. Ну да, у нас такая еда без упаковки, в принципе. Пускай маленькая соль питается. Ой, он скукожился уже немножечко, ну ладно. Ну все, он уже это, черный, поешь его. Решили устроить себе небольшой такой пикничок. Сегодня весь день ездили то по магазинам, то на кладбище убирались. Много очень могилок убрали. Сейчас вот под вечер решили. Время, кстати, 15 минут 5-го. Сейчас перекусим и походим с металлоискателем, пока сок набирается. Нам много сока не надо, чисто так на пробу бутылочку наберем, может быть. Некоторые набирают ведрами, ставят там что-то, рашку, наверное, или закатывают на зиму. Но нам этого не надо. Костер мы затушили. Ну, вернее, не затушили, он практически догорел. В ямке, безопасно. А теперь пойдем проверим сок и заодно поищем металлоискатель что-нибудь. Так, ладно, сок у нас вроде бежит. Настроили мы тут потихонечку. Ну, пускай пока собирается, а мы пройдем с металлоискателем. Немножко пройдемся. Я, конечно, не обещаю, что здесь я что-то найду. Это место такое, непонятно какое, здесь тоже не было никаких ферм, деревень, построек. Просто по оврагу походим. Может... Вот этот сигнал считается хорошим. Но возможно это пробка. Возможно жестянка. Сейчас посмотрим. Земля такая плохо. Лопату даже тяжело воткнуть. Вот, ребята, бывает иногда и пробки весь мозг сделают. Герб. Вот прикиньте, вот если металлоискатель будет брать на метр глубиной, да? Хотя он этот возьмет тоже, я думаю, если большая будет железяка лежать. Вот представьте, если пробка на метр глубиной будет лежать, или даже на полметра, или даже на 30 сантиметров.
ее замотаешь, скопать. Одну ямку выкопать каждый, ну ее нафиг. Поэтому вполне достаточно той глубины на штык, вот если даже, и вполне достаточно. Поехали дальше. Но здесь в самом лесу, наверное, навряд ли мы что-то дельное найдем. Сейчас мы пройдемся, здесь старая дорога есть одна. Вот там еще пройдусь. Да, пойдемте, наверное, все-таки туда, по дороге пройдемся по старой. Мне кажется, там больше шансов что-то найти. Ну, посмотри, сколько набирается. Сними поближе. Да, набирает. Сонечка идет. Внизу тоже. Теперь скажи, как по системе он. Вон, видите, как Вот капает. вначале. Вот. Ну сейчас это то быстрее, то тише. Ладно, пойдем дальше. Ребята, очередной сигнал. Сейчас проверим, что здесь. Похоже на черный металл. На черный. Теперь здесь не на черный, вот он. А, там, видимо, фольга. Смотрите, что здесь. Какой-то заборчик непонятно. Какая-то вырытое что-то. А может здесь Погреб был. это родник, скорее всего, наверное. Его когда-то кто-то пытался облагородить. Подойди поближе, только туда, не наступи никуда. Вау. Нифига. Вот это да. Да, смотри, тут ручеек даже течет вон. Да, это родник, походу, дела. Это родник, да, его здесь пытались облагородить когда-то, но уже все обрушилось. Да, вода здесь потихонечку, видимо, ключ. Да, он там течет, если посмотреть, там вон ручеек течет. Да. Ладно, пойдем дальше. Смотрите, какая красота. Елочки, зелень. Такая аллея из елок. Из сосенок, вернее. В лесу еще снег не везде растаял. Как он утопится, смотри. Оп. В общем, этот лес, один мусор здесь, одни пробки, бутылки. Здесь искать смысла нет. Там, смотри, такой на корявый, Вау. Ничего себе. обойди там поближе к плану. Да, вот это. Как мы были, помнишь, это корявый деревья? Аномальное, да. Вот такое древо. Яма какая-то. Банка. В общем, в этом лесу здесь одни банки, склянки, пробки. Берем с собой. Здесь искать особо ничего нормального не находится. Сейчас. Вот это муравейник. Смотрите, какой муравейник здесь. Говорят, если змею бросить на муравейник, она не успевает уползти. Муравьи ее сжирают. Ну, может, я, конечно, преувеличиваю, но, по крайней мере, я так слышал. Ну, если да, может быть. Ой, сколько их тут. Лесные муравьи. Они, кстати, кусаются. Они, кстати, большие. Да. Смотри, как здесь поломало деревья. Говорю, полом такой. Да, тут, конечно. Жесть.
Ё-моё. Ходи там, где самое это, здесь ходи. А там может быть змеи точно. Ну так, кстати, я без сапог. Смотри, какое огромное дерево упало когда-то. Да, оно просто огромно. Вон выше, пойдем туда. Летопахивали. Ладно. Выходим из леса, идем к машине. Вот здесь такая дорожка, ровненькая песчаная, есть как бы. Кстати, дождик уже расходится. Так вообще они не тут вышли. Мы далековато отошли. Ребята, вот такая пластинка нашлась. Ерунда, короче. Ну заберем. Соберем. Ну мы приехали сюда чисто сок пособирать, ну заодно и походить, почему бы и нет. На костре. Вон там Пожарили. наше место, видимо. Да, вон машина, идем к машине. Да, вон наша тачка стоит. Ой. Я знаю. Я пока сок посмотрю. Ну все, ребята, отдохнули мы немножко здесь. Костер у нас погас. Начинается дождик, уже так хорошо идет. Время провели нормально. То, что хотели, сделали. Сок пособирали. Металл поискали. Ну, металлоискатель здесь чисто так. Для интереса я брал. Здесь я знал, что ничего особо не найдешь. Здесь один мусор. Вон, один мусор. Сюда приезжают попьянствовать многие. Поэтому здесь найти что-то маловероятно было. Все, ребята, заканчиваем нашу прогулку, так как расходится дождик. Мало, ну нам много не надо. А он что-то еле-еле у нас встал, да? Ну и ладно. Ну да. Сколько есть. Можешь попробовать дать теперь. Дождик расходится. Такой вкус нормальный, не очень сладкий он. Ну маленько подслащенный. Ну чуть-чуть прям. Ну нормальный так. Ясно. Как вода, в принципе. Ну сок хранить долго нельзя. Он, если его оставить на завтра, он уже завтра начнет киснуть. Уже не тот вкус будет. Поэтому пить нужно сегодня. Да, тут мало. Ну мы так чисто для интереса. Да ты столько-то не выпьешь. Мало. Ну, как вода на вкус. Мы в тот раз, да. Не сладкая. Мы в тот раз тоже набрали бутылку, наверное, 0,7. Нет, литр, наверное. Она простояла до следующего дня и вылили. Никто его и не пьет. Так, чисто для интереса, побыть на природе. То, что хотели, мы сделали. Костерок, металлоискатель. Все, провели наш досуг. Ладно, едем домой. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.